Вы находитесь на территории, которая под контролем украинского правительства. Сегодня украинским правительством Северодонецк вызначен как областной центр Луганской области. Это дело вашей организации, каким гражданам помогать которые живут на этой территории или на той, мы абсолютно вывольны в своем выборе. Нас разделяет линия фронта. Вот только за эти сутки на трех листах сколько обстрелов было с их стороны. Минометами, артиллерией, вот такими градами, как меня. По всей линии фронта, которая разделяет Луганскую Народную Республику и Луганскую область под контролем украинского правительства. Mm -hmm. Стреляет по мирным жителям, по населенным, фронтам, so по школам. Calling, uh, Слі. У нас очень э, плохое положение гуманитарное сложилось. В первую очередь это поселок Чернухина. Весь район перевальский, в который он ходил, сегодня находится под контролем террористов. Дело в том, что там э, мы заезжаем только с Донецкой области туда, через Дебальцево, с другого пути туда заезда Территория, которая под ОНР, и есть зона, которая... Вот этот поселок под контрольный украинскому власти. И, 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 и. Там в основном живут сейчас люди пожилого возраста. Находится под постоянными обстрелами. Oblast, time, а у вас есть какое-то представление, как вы предполагаете будет развиваться гуманитарная ситуация здесь, хотя бы в перспективе трех месяцев? В том, что м, уже вот-вот пойдет первый снег, все снег. Мы не знаем, дадут ли до всех населенных пунктов военные действия прочистить дорог. Cleaned, uh, will, uh, I mean, Поэтому, okay, возможно, know, будет затруднительно доставка продуктов питания из-за того, что не будет проездов. Okay. Пока мне что-то хорошего не okay. ждет.